Здравствуйте, дорогие друзья! С вами студия «Обо всем понемножку». Если вам нравится наше видео, ставьте лайки, класс, оставляйте комментарии, подписывайтесь на канал. Мы будем очень рады общению с вами. Делитесь ссылками со своими друзьями в социальных сетях. И спасибо, что вы всегда с нами. Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи туч. Ты волнуешь синее море и гуляешь на просторе. Ребята, скоро праздник ветра, Всемирный день ветра. Давайте с вами поговорим об этом природном явлении. 15 июня отмечается Всемирный день ветра. Инициаторами создания столь необычного на первый взгляд праздника стали Европейская ассоциация ветроэнергетики и Всемирный совет по энергии ветра, а его цель – это привлечение внимания общественности, в первую очередь представителей энергетических комплексов и компаний разных стран, к огромному потенциалу ветроэнергетики. По мнению экспертов, развитие ветроэнергетики может решить большой ряд проблем не только энергетического, но и экономического, а также экологического характера. В результате не будет так остро стоять проблема ограниченности ресурсов ископаемого топлива. Мир сможет преодолеть кризис глобального изменения климата. За ветроэнергетическими установками будущее, говорят эксперты. Многие страны это уже понимают сейчас. Несмотря на сомнения скептиков, которые считают приручение ветра бесполезной, бесперспективной идеей и затеей, ветроэнергетические установки ВЭО сегодня успешно действуют почти в 80 странах мира, а в производстве энергии из ветра участвуют тысячи людей. Основными лидерами по мощности введенных в эксплуатацию ВЭО на данный момент являются Китай, США, Германия и Испания. Идея этого праздника принадлежит европейцам. Две организации, прямо связанные с альтернативной энергетикой, предложили свою идею в 2007 году. Речь идет о Европейской ассоциации ветроэнергетики и Всемирном совете по энергии ветра. Они аргументировали это тем, что в 21 столетии энергия ветра будет иметь серьезное, огромное значение. Предложение о проведении нового праздника было принято лояльно, и в течение 2 лет его проводили только в европейских странах. Впервые День ветра отмечался в Европе в 2007 году. Этот праздник можно назвать молодым, потому что в 2009 году он приобрел статус всемирного, и к празднованию присоединились более 30 стран. С каждым годом их количество быстро растет. Праздник должен привлечь внимание общества к тому, чтобы использовать больше энергии ветра. С тех пор торжество отмечается 15 июня. Празднуют этот день все люди, которые имеют отношение к ветроэнергетике или просто заинтересованы в рациональном и грамотном использовании ресурсов. Причем каждый человек может отпраздновать этот необычный день самостоятельно. Например, отправиться с друзьями запускать воздушных змеев, используя для этого веселого действия бесплатную и мощную энергию ветра. Она естественна и дает большие возможности для человека. Именно для обсуждения этой проблемы и был назначен Всемирный день ветра. Праздник не является выходным днем, не влияет на работу различных ведомств, предприятий и компаний. Никаких пышных концертов с эстрадными звездами не проводится, не устраивается. Все силы направлены на организацию научных и научно-популярных мероприятий, чтение лекций, проведение семинаров, форумов и конференций по данной теме. К этому дню приурочивают написание интересных, полезных статей, которые способны прочесть и даже понять те люди, которые далеки от науки. Возможно также проведение выставок, в рамках которых широкая общественность знакомит с основными достижениями и плюсами ветроэнергетики. Организаторы Дня ветра подчеркивают,
что к числу основных задач праздника относится и знакомство с ветроэнергетикой широкой общественности. Людям на практике показывают, как рождается энергия ветра. 15 июня во многих странах мира проводятся тысячи различных мероприятий, в рамках которых для населения устраиваются экскурсии на ветровые станции и встречи с экспертами. Проходят лекции и семинары на тему «Ветер – альтернативный источник энергии». А еще в этот день проводятся различные акции, которые помогают привлечь инвесторов, спонсоров, готовых поделиться деньгами для того, чтобы человечество в будущем жило в гораздо более комфортных условиях. Эти мероприятия не проходят даром, потому что богатые люди все чаще заинтересованы в поддержке альтернативной энергетики. А сейчас несколько интересных фактов. Народы мира в разные эпохи чтили богов ветра, надеясь уберечься от вызванных его гневом разрушений. В древнегреческой мифологии существовало 3 братья ветров: Борей, северный ветер, Зефир, западный ветер, Нод, южный ветер, и Евр, восточный ветер. В славянской мифологии верховным царем ветров был Стребог. Шумеры поклонялись божеству Энлиль, чье имя означает «господин буря». Древнекитайский Фенгпо, бог ветра, почитался как уста и язык неба. В индуизме ветер, Ваю, это дыхание Вселенной и властитель мира, который находится между небом и землей. Рекорд самого сильного смерча по скорости ветра, который занесен в книгу рекордов Гиннесса, зафиксировали в городке Вичита-Фоллс в США 2 апреля 1958 года. Максимальная скорость ветра составила 450 км в час. Самый сильный порыв ветра зафиксировали 10 апреля 1996 года во время прохождения циклона Оливия на австралийском острове Барроу. Его скорость составила 408 км в час. Предыдущий рекорд принадлежал США, где 12 апреля 1934 года на горе Вашингтон была зафиксирована скорость ветра 372 км в час. Самые большие скорости ветра в Солнечной системе зарегистрированы в атмосфере Нептуна, несмотря на то, что он самая далекая планета от Солнца. По некоторым оценкам, их скорости могут достигать 2100 км в час. Ветер сносит стоящего человека при скорости 40-50 метров в секунду. Такой же скоростью парашютисты падают в затяжном прыжке. Ветер бывает не только горизонтальным, но и вертикальным, однако сила его в сотни раз меньше горизонтального. При ураганном ветре, скорость которого от 120 км в час, только императорские пингвины способны размножаться и высиживать яйца. Императорские пингвины – самые морозоустойчивые птицы. Они выращивают потомство в Антарктиде при частых ураганных ветрах и морозе минус 60 градусов. Депрессия – это безветренная область вокруг экватора. В этих местах парусные корабли застревают на неделе. Им было довольно сложно проходить экватор. Отсюда и пошло выражение «быть в депрессии». Сославшись на ветер, американка из штата Оклахома получила титул «Самая лживая девушка в мире». Она заявила, что у нас в Оклахоме дуют очень сильные ветры, но 2 года назад они дули так сильно, что помидоры в моем огороде никак не могли созреть, потому что ветер сдувал с них солнечные лучи.